Здравствуйте, меня зовут Евгения Доброскокина. Я дизайнер в студии «Уютная квартира». Сегодня я расскажу вам про камины. Камин как символ домашнего очага. Еще с древнейших времен, когда наши предки жили в пещерах, живой огонь внутри жилища дарил людям тепло и уют. В наше время заменой древнего костра в доме стал камин. Выбор типа камина, его внешний вид определяется характером либо стилем интерьера. В то же время сам камин задает тон всему, что его окружает. Стиль камина можно легко согласовать со стилем интерьера. Если интерьер помещения выполнен в модном сейчас стиле кантри, то в отделку портала камина органично впишутся материалы, имитирующие известняк или песчаник. Они замечательно сочетаются с элементами из дерева, мягкими коврами на полу. Разместив камин в спальне, вы навсегда создадите для себя приятное романтическое настроение. В вечернее время камин имеет возможность стать уютным местом для разговоров, а также приятных встреч со всей семьей. Камин, не задумываясь, можно назвать объектом притяжения нашей квартиры или загородного дома. Сейчас камин – один из самых желаемых символов спокойствия и благополучия. Если вы не любите возиться с дровами, то вам придутся по душе камины с электротопками, имитирующими пламя. При этом они еще и хорошо обогревают пространство. Электрокамины имеют невысокую стоимость и разнообразны по дизайну. Другой вид камина – декоративный. Его несложно соорудить собственными руками. Его стоимость будет зависеть от цены облицовочного материала и изысканности декоративного оформления. Существуют также газовые камины. Это отличная замена отопительным приборам. Разжечь газовый камин так же легко, как и обыкновенную современную газовую плиту, что порой гораздо проще, чем растопить обычный камин. В газовом камине обычно используется природный газ, самое экономное топливо. Газовый камин нисколько не уступает другим видам камина, а по некоторым характеристикам даже иногда превосходит. Например, его можно установить туда, где вам удобнее, а при желании переместить и в другое место. Декоративные эффекты в газовых каминах создают только визуальное впечатление горящих дров, раскаленных углей и даже золы, но пламя в них, конечно же, самое настоящее. Достаточно часто бывает, что в жилом или бизнес-пространстве не очень много места, но владельцу очень хочется поставить камин и наслаждаться теплом и уютом. Теперь существует решение биокамин. Он займет буквально около полуметра и при этом согреет и украсит вашу комнату. Позвольте себе удовольствие отдохнуть и расслабиться перед камином. Сегодня, чтобы приятно посидеть, созерцая настоящий живой огонь, не нужен дымоход, ремонт. Не нужно колоть дрова, убирать пепел и другие сложности. Живой огонь смягчит любое пространство и сделает комнату интересней и динамичней. Биокамин легко станет центром вашей гостиной и акцентирует зону рядом со стеной. В целом, какой бы тип камина вы ни выбрали, любой из них даст вам тепло и уютную атмосферу в доме. Надеюсь, мои советы помогут вам при выборе камина.